Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится, и под утро снегом поле забелело. Точно белизною все его дело. Белая снежинка села на ладошку, на нее хотелось мне посмотреть немножко, а потом желание сразу загадать. Знаю, все исполнится, если подождать, но еще при этом нужно не забыть Дедушке Морозу быстро сообщить, взять листок бумаги, все там написать, любимой маме, где лежит, сказать. Что за чудо, что за диво, ах, как елочка красива. Она словно королева, раз наряд такой надела. Вот и дедушка седой, с белоснежной бородой, и мешочек на спине, значит, вручит подарок мне. Ты помолись, и в сердце дверь открой, а волшебство, оно уже так близко. Его с небес пошлет тебе святой, и будет в жизни все праведно и чисто.